Скажите мне, вот, допустим, вы слышали когда-нибудь, что детей называют ангелами? Говорят прямо на детей. Он как ангел или она как ангел. Такой прекрасный ребенок как ангел. Сейчас я объясню, к чему я это говорю. Смотрите, мы очень часто, вот мы сюда пришли сейчас с желанием достигнуть 20 уровней духовного развития. Мы ждем волшебства, которое поможет нам взлететь как ангелы к небесам, прикоснуться к Богу, почувствовать божественную энергию, начать слышать ответы на вопросы, которые мы будем задавать. Мы надеемся, что у нас произойдет духовный рост. И я хочу вам сказать вот что. Скажите мне, как вы собираетесь взлетать с чемоданами? Скажите, как вы собираетесь взлетать с чемоданами? Как же можно летать, если у вас на руках и на ногах чемоданы, набитые огромным количеством камней? Чемоданища. Почему? Я хочу вам сказать, вас же не один человек. Вы в большинстве своем много людей. Когда человек говорит, я один человек, то я хочу вам сказать, вы не один человек, вас много. Вас много. Вы на улице один человек. Вы с мужем другой человек. Вы с детьми третий человек. Вы с мамой четвертый человек. Вы с кем-то еще какой-то человек. Это все ваши чемоданы. Это чемоданы, которые мешают вам взлететь. Вам для того, чтобы обрести духовный рост, нужно найти себя. Найти себя ангела. Найти себя как ангела. Где же вы настоящий человек? Как можно откопать себя настоящего? Люди мои дорогие, скажите себе правду. Где вы придумали мир? Почему он у вас придуманный? Где он у вас настоящий? А где он у вас придуманный? Вы же так много напридумывали. Дайте возможность себе сказать, что не важно, допустим, быть красивой — это менее важно, чем быть здоровой. Скажите, что вы не вправе искать виновных и искать помехи в своей жизни. Скажите себе правду, что вы не имеете, наверное, не должны и не имеете, наверное, права такого изменять жизнь других людей только потому, что вам хочется. Что вам хочется, чтобы сын или дочка жили с кем-то, и вам это хочется, поэтому он должен так делать. Это же неправда. Найдите в себе человека расслабленного. Найдите в себе человека настоящего. Хватит тянуть. Мне для того, чтобы выйти на улицу, нужно быть такой. Для того, чтобы я была бы счастливой, мне нужно быть такой. Для того, чтобы меня любили, мне нужно быть такой. Друзья мои, хочу вам дать совет. Детей любят все без разбора. За что? Просто так. Почему? Потому что они ангелы. А почему они ангелы? Потому что они натуральные. Потому что они настоящие. Хватит ненавидеть и перестраивать близких своих. Хватит себя попрекать, терзать. Мне надо быть худее, мне нужно быть еще какой-то, мне нужно какой-то, мне нужно выглядеть как-то. И так. Да махните рукой вообще. Сколько может это продолжаться? Откуда в вас столько гадостей? Вы же себе напридумывали 100 жизней. Вы же собираетесь вечно жить. Найдите себя настоящего. Найдите себя и расслабьтесь в этом состоянии. Идите под душ и смывайте с себя все эти гадости. Кайтесь, говорите, что я плохо к себе отношусь. И смывая, говорите, обещаю хорошо относиться. Хватит с этим всем бороться. Я должна быть красивой. Никому ничего не должны. Я должна быть хорошей. Вообще пофигу. Вообще, с чего вы решили, что вы кому-то что-то должны? Живите для себя, слушайте. Найдите себя маленького, найдите себя ангела. Не нужно ложиться, садиться, выпячиваться, чтобы все видели, какая вы красивая, умная. Не нужно ходить там как-то особенно. Будьте собой, будьте маленьким ребенком. Найдите в себе возможность быть настоящим собой. Сидя, плохое у вас настроение, хорошее, будьте собой. Расслабляйтесь, отпускайте. Не тяните, не ковыряйтесь, найдите себя настоящего, смойте вот эту всю шишуру,
Меня можно любить, потому что я богатая, меня можно любить, потому что я бедная, меня можно любить, потому что я болею, меня можно любить, и меня нужно защищать и так далее. Несите ответственность за свою жизнь сами. Да никто на вас не влияет, еще 4 дня назад все поотрезал. Вот то, что сейчас на вас влияет, называется психические заболевания. Поэтому не ищите никого виновных, возьмите ответственность на себя. А что вам мешает? Мешает то, что вы для себя придумали, кто вы. Забыли, где же вы настоящие. А вы найдите себя настоящего. Найдите ангела в себе. Найдите доброго, теплого, расслабленного человека. Ну и что кто-то чавкает? Пусть зачавкается. Ну и что кто-то вредный? Это его проблемы. Что вы боретесь с этим миром? Будьте как лодочки, тогда вас к чему-нибудь да привезет. Что вы барахтаетесь вечно, нужно это, нужно это, нужно это, и во все стороны пытаетесь плыть. Но мы же не можем плыть во все стороны. Включите веру, скажите: Бог меня создал, я перекладываю свою душу и свое сердце Ему в руки, пусть теперь будет это его проблемой, пусть будет как должно быть, пусть будет как должно произойти, пусть это будет. Хватит лгать себе, хватит говорить: я умна, я богата. Не умны, не богаты, не вы в большинстве своем еще и взрослая женщина, в большинстве своем неуспешная. Тогда что вы губу вытягиваете вперед? Что вы из себя строите, как говорят в Одессе? Станьте человеком нормальным, станьте обычным, маленьким ангелом. Тогда вы и помолодеете. Да почему с вами Бог не хочет разговаривать? Почему вы духовность не можете развить? Потому что некому развивать, потому что вы не один человек, потому что с одними вы один, там, с дочкой вы один, с сыном вы другой, на улице вы третий, спать ложитесь четвертый, здесь на марафоне третий, четвертый, пятый, смотрите кино потом шестой. А где же вы настоящий-то? Включите, найдите, сосредоточьтесь на этом, скажите себе правду. Я настоящая вот здесь, найдите этого маленького ребенка в себе, это важно. Если человек болен чем-либо, ему достаточно найти своего маленького ребенка. Вот этот маленький ребенок может привести человека к тому, чтобы он выздоровел. Это гарантия успеха и гарантия возможности продвинуться на этих путях нашего духовного роста. Не может человек взлетать в случае, если он в ногах и в руках держит по чемодану событий, если он в руках и в ногах держит по чемодану того, что на него кто-то нападает, его нужно защищать. Ну не будет духовного развития, вы никуда не взлетите, вы ж это все сами держите, вы ищете повод. Отпустите, скажите: на ангела влиять никто не может. На детей же никто не может влиять, никто. Ну так вот, живите так, чтобы Бог был вашим отцом, а вера была вашими вожжами. А чемоданы набитые такой чепухой вообще. Начал просматривать вчера вечером. Боже, о чем вы думаете, товарищи? О чем вы думаете вообще? Все гораздо проще. Нельзя думать о всем одновременно. Нужны вам деньги, читайте мантры для денег. Нужны вам там развитие ясновидения, читайте мантры для развития ясновидения. Не нравится вам человек, не живите с человеком, соберитесь и уйдите. Можете выгнать, выгоните. Что вы себя все время обманываете? Я толстая, я некрасивая, я еще... Какая разница вообще? Если вы некрасивый, найдется тот, кому вы будете красивой. Если вы будете толстой, найдется тот, кому понравится ваша толщина. Но вообще все может измениться, если начать принимать себя. Найдите расслабленного ребенка, который хочет поиграться, который хочет любить, который хочет танцевать. Вот того. Скажите, ему сейчас в данном случае уютно с вами, с напыщенными людьми, заумными, напыщенными, вредными, бешеными, раздражающимися, кричащими. Ему удобно этому ребенку, раздражающимся. Найдите возможность открыть в себе ангельская основа. И тогда ангельская основа даст вам возможность полностью разобраться с этими уровнями духовного роста. Невозможно вас выдернуть из этого всего, пока вы не найдете себя собственно. Подскажите, как для особо одаренного, писал вам во все места, проигнорили везде. По каким датам нужно делать этот обряд, не могу понять, из семинара «Магия Аслама».
Талисман для бесстрашия и для избавления от страхов. В начале лунных суток. Вот сегодня, вчера можно делать. Делают от середины месяца полнолуния, на 7-й день до полнолуния. Нет, делайте на поднимающуюся луну, либо можно еще на 18-й день. Вот сегодня, завтра можно делать, сейчас поднимающаяся луна. А чемоданы набиты гирями, да, не только гирями, они набиты такой чепухой. Какой же будет духовный рост у человека, если он считает, что единственное, за что его можно любить, это за то, что он старый, за то, что он больной, за то, что он несчастный, за то, что он ордена Ленина, Дружбы Красного Знамени, эзотерик, там еще что-то. Так вам должно быть все равно. Настоящий эзотерик — это маленький ребенок, который нашел себя, который сел где угодно, который может под дождем искупаться, который может найти себя, который живет в состоянии радости. А вера позволяет этому человеку надеяться на то, что все будет хорошо. К сожалению, если бы вы могли найти в себе сейчас прямо вот это существо, которое является ангельский маленький ребенок, то вам не пришлось бы поднимать эти 22 уровня. Также 20 уровней, 21 уровень. Также я хочу сказать вам, что ну вот наверняка большинство людей мечтает там познать Бога, слышать ответы на свои вопросы и так далее. Так вот, для того, чтобы слышать свои ответы на свои вопросы, вы должны перестать беситься. Вы должны отпускать это все, вы должны бороться за свою там молодость, красоту. Да, можно выглядеть лучше и так далее, но вы должны поверить, что ребенок, он все равно хороший. Это элемент такой, который звучит так: найдите в себе ребенка, который перед Богом прекрасен. Живите с позиции вот такого ребенка, прекрасного перед Богом. И еще раз, найдите в себе возможность найти ребенка. Найдите в себе возможность найти ребенка, который Богу очень нравится. Рассматривайте себя с позиции «я нравлюсь Богу» именно вот такой. А какого, вот смотрите, ребенок нравится Богу. Найдите в себе ребенка, который нравится Богу. Все, сказал 5 раз. Надеюсь, не напрасно. И важное, и это вот так, и это я знаю, и вот такая я деловая, и дети должны, а я сказала так, и дисциплина у всех, и то-то, и эзотерика, и там, Боже, как вам тяжело, сколько ж можно, и должна выглядеть, и должна не выглядеть, и должны мне это, и должны не это, и мама должна, и близкие должны, и мужчина должен, и еще что-то должен, и это я улыбаюсь, эту я ненавижу, здесь я борюсь, а здесь я ругаюсь, а этих хвалю. Ужас какой-то, как вы так живете? Пойдите сегодня под душ и смойте.